На розшук зниклої 12-річної школярки Валерії Василюк. Рідні дівчини та правоохоронці кинули всі свої сили. І менш ніж за добу вдалося натрапити спочатку на її слід, а потім знайти і саму зниклу. За цей час вона встигла потрапити із міста Змієва, де її бачили востаннє до селища Комсомольського. Тут вона раніше проживала зі своєю матір'ю. 25 з п'ятого числа послі шести вічерватілась мать дитина, тому що пропав 12 настілітній дитина, доч. и о том, что он не может своими силами самостоятельно найти ребенка, что со школы ушла после двух часов дня и не вернулась на момент ее обращения, это ближе к шести вечера. То есть наряд милиции, соответственно, который дежурил в группе, немедленно выехал на место происшествия по месту жительства, чтобы уточнить, действительно ли ребенок отсутствует дома. Соответственно, когда эта была информация подтверждена, был собран дополнительно службы, то есть милиционеры со службы участковых инструментов милиции, сотрудников розыска, криминальной милиции по делам детей, ну и другие службы райдела, которые, соответственно, начали работу по поиску ребенка, который пропал. Информации было минимально для того, чтобы установить, где может быть ребенок, так как круг общения ребенка был очень узким, девочка была ну, практически замкнута сама по себе, то есть мало с кем общалась, мало с кем поддерживала отношения, тем более, учитывая то, что ребенок ранее э, ну, имел психологическую травму в плане того, что он жил в интернате, где мать ее оставляла почти на год, она пробыла в измениском интернате. Поэтому как бы, ну, было довольно сложно выяснить, где она может находиться. Ну, проведенной работой сотрудниками милиции из местского отдела, ребенок был найден в поселке Комсомольском. Почему она поехала в поселок Комсомольский? Потому что ранее мать неоднократно меняла место жительства, жила с разными жителями. Ну, поэтому одно из мест, куда мог ребенок поехать, это там, где она могла прожить. То есть она жила в Комсомольском более пяти месяцев ранее. Поэтому одна из информаций у нас поступила, что могли, то есть мог ребенок быть по месту... Ну, раннего места жительства. Действительно, когда выехали в разные места, где э, могла проживать ранее, и одно из мест, это был Комсомольский поселок, подтвердилось, что да, действительно, девочку видели, и путем поиска там показывали фотографии населения участкового инспектора милиции, оперативные сотрудники розыска. дітей, встановили місце нахаждення цієї дівчинки. піти з дому Валерія вирішила добровільно. Родина часто переїздила з місця на місце, а деякий час дитині довелося жити в інтернаті. Тому після повернення з дівчинкою та її батьками були проведені необхідні заходи щодо встановлення причин цього вчинку. Як вдалося з'ясувати, підставою для втечі з дому стали непорозуміння в родині. сбежала из дома из-за того, что как она поясняет, что мать ее постоянно заставляла учиться, она учиться не желала, ну и другие моменты, которые там ну, в семье, это то, что она жаловалась на мать, что она постоянно как бы к ней ее там упрекала в том, что она там плохо учится, там заставляла ее учиться и ну, другие бытовые такие проблемы, которые как бы мать наставила на на ее надлежащем поведении, однако девочка как бы не совсем адекватно на это реагировала. И я же, учитывая то, что она проживала в семье, которая не совсем была получена, в плане того, что часто менялись сожители у матери, часто меняла место жительства, потому это как бы само по себе отразилось на психологии ребенка. Но с ребенком проведена уже профилактическая беседа, проведена беседа с матерью. В отношении матери работники милиции по делам, по делам детей составили административный протокол по статье 184 админ кодекса. Это ненадлежащее выполнение родителями своих обязанностей по воспитанию ребенка. Ну и данная мама будет привлечена к административной ответственности судом. Роз'яснювальна робота з Валерией та її батьками продовжиться. Як пообіцяла сама дівчинка, в подальшому подібних вчинків вона робити більше не буде.